Ну а для начала мы перенесемся именно в дом Мармока, на его родину, в город Кишинев, Молдова. Также хочу поблагодарить каждого за то, что на канале теперь больше 6000 аудиторий. Для меня это очень значимая цифра, и я ценю каждого, кто лайкает, кто подписывается и комментирует мои видео. Также хочу сообщить, что на этом канале будут выходить ролики довольно часто, потому что последний ролик выходил целый год назад, и не могу сказать точно, где я пропадал, но в любом случае для тех людей, которым, может быть, это окажется интересно, все равно ролики будут продолжать выходить практически ежемесячно, может даже 2 раза в месяц. И само собой темы вы можете предложить в комментариях. Это может быть все что угодно. Топ-5 китайских мотоциклов, топ-5 эндуро мотоциклов, спортивных, питбайков. Я могу заново пройтись по этим темам, потому что на данный момент вышла гора новых мотоциклов, и я уже даже не знаю, за что браться, за питбайки спортивные. И тем не менее, спустя год молчания, можно так сказать, как бы это смешно не звучало для маленького канала, ролики будут выходить очень часто. Также убедительная просьба проявлять разного рода активность на этом канале в виде лайка, подписки, комментария, ну и может еще колокольчика. И сразу скажу, не приезжайте сюда летом, 33 градуса жары, как здесь жарко. Мармок.